Всем привет, я Леша Леснов. Вот у меня вылазка в лес. Хочу посмотреть грибов, фламулинок и повесить кормушки. Вот у меня 2 канистры таких было. Я вырезал так более-менее. И хочу вот повесить где-нибудь здесь. Пусть птички порадуются. У нас тут дети бегают частенько, так тоже подкармливать будут. Ну ладно, буду вешать. Вот я кормушку повесил. Одну там дальше повесил. И тут здесь. Вот она. Сейчас булочки покрошу туда. Завтра, наверное, семечек сюда принесу. Пусть семечки. Сегодня уже в магазин не ходил, еще утро. Ну вот, пускай едят. Ну а я пойду там посмотрю фламулинку. Ну, еще что-нибудь. Может, гидрофоры будут. Хотя вряд ли уже. У нас снег выпадет, растает, выпадет, растает. Зима, и толку никакого. Все жду, когда лед станет. На рыбалку сходить. А что-то в этом году, наверное, и не будет нифига. Ладно, посмотрим. Ну а я пойду туда, посмотрю там. А я вот какую интересную штуку нашел. О, то ли грибы, то ли не грибы. Не знаю, такие тверденькие. Интересная штука. Ну ладно, я еще погуляю. Ну а мне гигрофоры все-таки попались. Вот один. Вот, сейчас сорву, посмотрю. Наверное, чистенький. Так. Да, чистенький. Вот ведерочка его. И вот здесь вот второй. Вот он. Вот такой. Вот он поломался чуть-чуть. Ножка сломалась. У них что шляпки, что ножки тоже вкусные. Вот, чистенький тоже. Ну все, надо поискать еще. Значит, гигрофоры попадаются. Я думал, уже все, отошли. А нет. Ладно, будем внимательнее смотреть. Но я нашел фламулинки чуть-чуть. Что-то попадаться реже стало. Вот. Ну, это маленькая, я ее не буду трогать. Эту возьму. Показал нескольким людям, что такое фламулина. Все. В лесу на моих местах закончилось. Я уже конкурентов штук 5 увидел. Хотя по лесу меньше часа гуляю. И все тоже ходят, фламулины собирают. Так что не показывайте лишний раз свои грибные места. Вот так вот. Ну, слава богу, у меня еще есть. Я сейчас, наверное, туда пойду. Посмотрю там. А здесь бесполезно. Здесь вытоптано уже все. Вон там вроде вижу фламулинок. Не заметили. Хотя крупненькая вон стоит какая. Вот какая крупная. Вот. И там маленькие зародыши еще. Ладно, пока выключусь, посмотрю, а то на другое место перейду. А я вон заметил фламулинок еще. Такие значительно крупненькие. Так. Вот они. Вот. Вот здесь вот еще одна. Вот такая. Вот там еще есть. Вот она. Так, надо по этому бурелому покрутиться. Может, еще что есть. Надо посмотреть. Ну, у меня очередные фламулинки.
Вот они. Вот здесь. Ух, не срываются даже. Такие прочные. Вот такие. Что, покрутимся, посмотрим еще. Ну, вон фламулинки. Тоже крупноватые. Хорошие. О, вот такие. Сейчас посмотрим. Вот это вот я не знаю. Это тоже, в принципе, должна нормальная быть. Ладно, покрутимся. Ну, у меня очередные фламулинки. Вот они. Подморожены. Хотя на улице я бы не сказал, что холодно. Может, просто из-за того, что под снегом, так они такие ледяные. Вот такие. Ну ладно, ищем. Вон, я увидел очередные фламулинки. Тоже, видать, только выскочили. Вот. Под снега их толком не видно. Вот такие. Видно, что свежие. Вон они. Вот здесь вот маленькая еще. Вот такие вот. Вот столько фламулинок. До сюда, видать, конкуренты не дошли. А я сейчас иду на другое место, потому что здесь фактически нету ее. Вот они чистенькие, хорошие. Так. Вот это вот здоровская, крупноватая. Так. Ну все, убираю ведерочкой и пойду вот на те места. Там сейчас ручеек будет небольшой, я его перейду. И туда точно никто не ходил. Где-то метров через 100. Там вообще мало кто знает. Там тоже кусты будут, а потом лес. Ну все, побегу туда. Ну а я еще фламулин нашел. Вот здесь маленькие. Вот они. Выскакивают только. Ну, здесь вот под снегом уже такая хорошая. Вот она. Такая. Потом вот здесь я еще вижу. Вот они. Вот здесь. Прям в трещине. Вот. Вот они идут. Вот там. Так. Вот здесь вот. Вот они. Все. Будем резать. У меня очередные фламулины. Сразу видно, что на другое место пришел. Массово стали попадаться. А то там одна-две. И очень мало. Вот. Здесь. Сейчас. Вон, свеженькие выскочили. Хоть и крупные, но по ним видно, что свежие. Так. Вот они.
Вот такие фламулинки вот. Чистенькие, хорошенькие. Ладно, буду резать. Вот у меня еще фламулинки. Вот они. Вот. И здесь тоже под снегом. Вот. И здесь. Так, ну что, режу. И пойду вон там посмотрю. Может там что есть еще. Ну вот у меня очередные фламулинки. Вот такие. Вот кучка. Вот они. Вот. Вот такие. Ну все, смотрим. Ну вот, я развел костер. Сейчас поставлю кружечку чая. У меня алюминиевая кружка с собой взята. И хочу подзапечь картошки. Сейчас вот прогорит чуть-чуть. И поставлю. Ну, ладно, попозже включусь. Вот я поставил воду в кружке. Сейчас закипит и заварю. Вот у меня походная коробка моя. Здесь чай. Подсластитель. Такая коробка удобная, из-под морковки по-корейски. Такая. Ну ладно, буду ждать, когда закипит. Потом еще угольков добавлю. Ну, этих веток. Добавлю, прогорит. И поставлю картошки подзапечься в углях. Вот. Ну, пока все. Ну вот, закипела у меня кружка. Сейчас я ее достану. И заварю чаю. Вот. Так и подсластители. Раз. И два. Ну все, пускай заваривается. Я сейчас еще подбавлю веток, чтобы угольков побольше было. Ну вот. Ну вот, а я решил хлеба еще пожарить. Что-то давно не делал такое. Вот. Костер аж докуда. Сейчас он быстро прогорит. Здесь дуб сухой, так быстро. Ну ладно, попозже включимся. Ну вот, я раздвинул костер. Вот. Сейчас туда картошку буду закидывать. Ну все, засыпаю. Все, пусть жарится. Ну вот, я испек картошки. Вот. Здесь 3, здесь 2. Сейчас поем и пойду к дому. На этом у меня все. Я Леша Леснов. Подписывайтесь на канал. Все, всем удачи, всем пока.